это с простым названием меценатская суть ее заключается в том что я бывший спортсмен который знает не понаслышке что такое спорт и проблемы и потребности спортсменов в далеком уже 1995 году результат Атланты моей сборной две золотые медали. Инесса Кравец, тройной прыжок легкой атлетике. Она первая олимпийская чемпионка в легкой атлетике независимой Украины. И Катя Серебрянская, художественная гимнастика. Катя всем передает привет. Она планировала поучаствовать сегодня. Но в последний момент не смогла. Вы знаете, что она из спортсменов перешла в ваш очень интересный вид жизнедеятельности. Она практически комментатор, то есть журналист. Схема спонсирования или меценатства. Она видоизменялась от Олимпиады к Олимпиаде. Сейчас у меня седьмой олимпийский цикл. Это пятая летняя Олимпиада, начиная с Атланты 1996 -го года, и э, две зимних олимпиады. Нагано, Япония и Ванкувер, Канада. Значит, схема заключается в том, и целью это помочь спортсменам. В чем спортсмены нуждаются, они вам сами скажут, если вы зададите вопросы, я обобщенно могу э, сказать следующее. Вот за эти... 17 лет. В середине 90-х годов Украина, большинство из вас уже были взрослыми и помнят. Кто не помнит, то я скажу, что Украина была очень бедной страной с уймой экономических, политических и других проблем. И государство было тогда не до спорта. Поэтому спортсмены нуждались тогда в большей степени, но и сейчас тоже, и в материальной поддержке процесса подготовки к олимпийским к соревнованиям. Самым значительным соревнованием это Олимпийские игры, вы знаете. Поэтому схему я строил таким образом, спонсирование. Ежемесячная стипендия на протяжении периода до Олимпийских игр. Циклы разные были. Были циклы вот с яной клочковой по моему с юрой Белановым был где-то двухлетний или трехлетний э, цикл до олимпийских игр э, стимул который я выставлял или предлагал моим подопечным это в случае золотой медали автомобиль в подарок И этот стимул работал довольно хорошо в журнале вы прочитаете факт, как Яна Клочкова думала о автомобиле, мы с Ниной Федоровной думали о другом, она, оказывается, доплывая до первого золота, потом нам сказала, что она думала, вот как будет хорошо сейчас, я теперь на тренировке на автомобиле буду ездить. Поэтому стимул в спорте нужен. Ну, Яна Клочкова у нас всегда была примером для подражания, да, и я очень рада, что мы с Игорем Николаевичем уже 8 лет друг друга знаем, и он нас познакомил с Яной Клочковой, и с Ниной Кожух, и с ее мужем, вот я очень этому рада, спасибо вам большое, что вы так расширяете ну, знакомства и мои, и ну, сотрудничество с другими спортсменами, что мы можем общаться. И встречаться чаще, потому что очень часто бываем на соревнованиях, и на соревнованиях и с другими видами спорта редко приходится общаться с другими спортсменами. Мне приятно, что в нашей стране есть люди, которые интересуются развитием украинского спорта. Благодаря их такому небезразличию да, спортсмены могут приумножать свои достижения, и тем самым могут, смогут формировать позитивный имидж страны на, за рубежом.